Совсем скоро вся страна будет отмечать один из самых важных праздников во всем мире – Великий День Победы. Этот праздник с каждым днем отдаляется от нас, но мы не должны забывать те подвиги, которые совершили наши предки. Пусть этот праздник вдохновляет только на хорошие поступки, на любовь к родине. Пусть никто и никогда не увидит войны. С Днем Победы, с великим праздником мира и радости. Пусть не будет места воинам на белом свете, пусть будет чистым голубое небо, пусть счастлив будет каждый ребенок на планете и искренне уважаем каждый ветеран. Желаем, чтобы эту победу помнили все поколения, чтобы подвигами наших героев гордились все и всегда. И вся страна вокруг сияет, и цветут тюльпаны. Отвечают наши дети, наши ветераны. День Победы от войны стал освобождением. Бывшим воинам, наверное, наше уважение. С Днем Победы! Поздравляю всех, кто мир отдал счастье, радости желаю и под мином небом жить. Поздравляю с Днем Победы! Поздравляю с добрым днем! Как хорошо, что на планете в трубе мира мы живем! Гимнастёрка и походка, и солдатская походка, мы наследники России. Мы наследники России. Победители. Победители. Лихие. Воевай. Нас и деды. Да, вели. Екай нам победы. Ура! Победите все деды. Они бились до победы. Всю страну песком песен. Мидия с тобой нас ест. У нас сегодня праздник, и есть амельчан, героев, и эту военную читают лица. Молодец. Мы даем подарки, спасибо, говорим, будет салют яркий, на радость нам и. Вечерок праздник, пусть вас гонит беды, ведь сегодня праздник, славный день победы. В небе праздничный салют, фейерверк и там, и тут. Поздравляю всю страну славных ветеранов. Что такое День Победы? Это очень важный праздник. На нем должны все дети, и Тихоня, и проказник. В этот день мы вспоминаем наших бабушек и дедов. Косану они спасали, подойди нам победу. Давай. Победу, с Днем Победы, поздравляю вас, друзья. Этот праздник самый светлый для тебя и для меня. Днем Победы поздравляю, праздником что славним. Ветеранам всем поклон, им героям главным. Мир и дружба всем нужны. Мир важнее всего на свете. На земле, где нет войны, ночью спят спокойно дети. Днем Победы, мира всем, добра. День пусть будет светлым и чудесным. Посвятит весенняя пора, пусть звучит на смех и наши песни.